I just want to tell you a few things about Yuri Maltsev, who's going to be participating in the next session as a part-time translator for us. That Yuri was a professor of economics at the University of Marxism-Leninism in Moscow, and worked with the Soviet Academy of Sciences and was in on a lot of the planning of the Soviet reforms. Unfortunately, they didn't listen to him, but he was in a lot of those meetings and somebody who really knows everything. I know this was a very pessimistic picture he was giving us, but believe me, this is somebody who knows whereof he speaks about the nature of the Soviet economy. And he talked in his talk about barriers to trade. Well, there are other kinds of barriers that still haven't come down in the Soviet Union. And Igor Alimik, who was Yuri's mentor in the Soviet Union, we had hoped to have speak today. He was not allowed out. He was going to be visiting at Princeton and doing a number of other things here. And my understanding is the Soviets felt he was buying a one-way ticket and therefore didn't want to let him do that. But by... Through some of Jeff Tucker's typically entrepreneurial activity, we have a very exciting replacement. Gastritis Baltramaitis from Lithuania. He is a chief specialist in the section of economic reform for the Council of Ministers of the Lithuanian government. He's going to start off in English, and then he's going to continue in Russian, and Yuri will translate for him. And I hope you all will help me welcome him here, not only for his own sake, but as a representative of what we all hope and pray is going to be the independent Republic of Lithuania. So, Mr. Baltramaitis. Ladies and gentlemen, my grand thanks for the organizers and all the members of this conference to take a part in this conference and to have a chance to speak a little bit about Lithuania and Lithuanian problems. But I have a very big problem. My shame is my bad English. So Mr. Maltsev agreed to be a translator, and I will speak, and I ask you to speak in Russian way. Well, I have not only agreed, but that's an honor and a privilege, I think, to translate. Well, also, it's some kind of a paradox that Lithuanians speaking to Americans in Russian and through Russian, but certainly for me it's a pleasure to do it. Я хочу вам немножко в нескольких просто словах напомнить или рассказать о нашей республике, что она из себя представляет. Литва – это очень небольшой край на Балтийском море, территория которого 65 тысяч квадратных километров. At first, I would like to tell you a few words about my country. Lithuania – it's a small republic with a territory of 65,000 square kilometers on the bank of the Baltic Sea. В которой проживает 3,7 миллиона жителей, 80% из которых это коренное население литовцев. And the population of Lithuania is 3,700,000 of people, 80% of whom are Lithuanians. Литва граничит с Латвией, Белоруссией и с Польшей. Lithuania borders Latvia, Belarus and Poland. В нашей республике несколько слов об экономике. Развитое сельское хозяйство и промышленность по... Well, in our republic we have developed agriculture and developed industry. По экономическим показателям, принятым в Советском Союзе, средние показатели значительно превышают, в некоторых случаях два раза превышают показатели по сельскому хозяйству, чем средние по Союзу. И Литва по развитию сельского хозяйства находится на первом, втором, третьем местах. Первая Эстония, мы вторые, Латвия третья. And the average figures, according to the methodology used in the USSR, in Lithuania, on each on
practically every economic indicators usually are twice as high as for the USSR in average. And we're third, for example, in agricultural productivity after Estonia and Latvia. Литва в состоянии выкормить своими сельскохозяйственными продуктами более чем 4 миллиона рублей людей. Более чем 4 миллиона людей. Well, Lithuania at least it meets its own requirements in foodstuffs, and we can feed 4 million of people more. Основная специализация сельского хозяйства – это мясо и мясо-молочные продукты. The main specialization of our agriculture is dairy and meat products. Надо сказать, что как минимум треть всего сельскохозяйственной продукции производит у нас частный сектор. Значит, после работы в свободное время на своем приусадном участке. One third of agricultural produce of our republic is produced on the private plots by the private farmers after they will work in socialized sector. Этот факт настраивает оптимистически в том смысле, что, видимо, еще не все у нас забыли работать. So that's why we optimistically are looking for the future, because it looks like not everyone forget how to work in our republic. По нашим понятиям и по меркам, принятым в Советском Союзе, у нас в республике тоже развито и промышленное производство. Also industrial development in Lithuania is much better than average in the Soviet Union. У нас, если посмотреть структуру промышленного производства, значит, доминирует машиностроение, приборостроение, электроника. The main industries developed in Lithuania are machine building, equipment, sophisticated equipment and electronics. Light industry и производство пищи, как это называется. And food processing industry and light industry. Очень сильно развитая энергетика. В Литве находится самых два больших реактора в мире, атомных реактора. Also the energy production is very well developed, and in Lithuania there are two major nuclear reactors in the world. Как использовать такой в количественном, опять же, в количественном отношении вообще неплохо развитые производственные мощности в республике? Вопрос такой. И значит, вопрос, искать ответа на такой вопрос, два с лишним года тому назад ведущие экономисты всех трех прибалтийских республик пришли к выводу, что дальнейшее развитие экономики республики возможно только на основе экономической самостоятельности. Well, 2.5 years there was a meeting of all Baltic economists from Lithuania, Latvia and Estonia, and they've adopted some kind of a resolution that they can improve their economic situation only through economic independence. Так появилась концепция экономической самостоятельности трех прибалтийских республик, которая очень трудно продвигалась в Москве. So at that time this concept was put forward by the economists of three Baltic republics of this economic independence. Согласно этой концепции, все хозяйственное управление должно было осуществляться внутри республики и за исключением. Здесь включая и самостоятельную финансовую денежную кредитную систему, и самостоятельный бюджет, где бюджет с бюджетом, союзный бюджет, отношения союзного бюджета и республиканского бюджета самостоятельные тоже. И за исключением, значит, по этой концепции союзным властям отдавалась только внешняя политика и вопросы обороны, и некоторые совместные союзного значения программы, скажем, в сфере науки и так далее, космоса. According to this concept, that was not the concept of complete independence, that was concept of economic independence. And according to this concept, the Baltic republics would have their own monetary unit, would have their own system of banks, and their relations with Moscow, with the state budget, would be based on the so-called full accounting. Однако, эти наши идеи очень трудно проходили в Москве и в окончательном варианте не были удачными. Из нашей концепции в принятом
законе о экономической самостоятельности осталось очень мало что, то, что было записано. И в этом смысле мы не имели возможности самостоятельно хозяйствовать у себя в республиках. But this concept, while being incorporated in the USSR law on economic independence of these republics, this concept was erased by Moscow authorities, and right now in this law our demands are not reflected. Была изъята самостоятельная возможность создания самостоятельной финансово-кредитной системы, самостоятельной денежной единицы. Остались прежними отношения бюджетные. Moscow have not accepted, for example, our suggestions about the independent monetary units for the republics, independent financial and credit systems. Also been thrown away all of our demands to establish the normal relations between the republican budgets and the union budget. Это никак не могло удовлетворить не только интеллигенцию Литвы, но и весь народ Литвы, как и других прибалтийских республик. И такой закон не нашел поддержки. Просто народы отвергли это, такой закон. And so this law was not accepted by not only by intellectuals, but by all peoples of Baltic republics. И в первых демократических выборах в парламент союзный это было одной из причин, когда, выдвигая депутатов и выбирая их, вышло другое требование. Требование политического характера. Требование отделения прибалтийских республик от Советского Союза. Не отделения, а выхода из Советского Союза. And that's why, actually, because our economic demands were not met and the people resented the Moscow approach to that, during the first parademocratic elections to the central parliament in Moscow, another demand was put forward, political demand of a complete independence from the Soviet Union. Я хочу немножко вернуться опять же к концепции экономического самостоятельного развития. Цель ставилась таковой, что не заменить бюрократа московского на бюрократа с Вильнюса, Риги или Таллина, а поменять в сущности методы управления экономикой, идти к рыночной экономике. And the concept, our concept of economic independence was not just to replace the Moscow bureaucrat with his Vilnius or Tallinn or Riga counterpart, but the idea was to move away from bureaucracy, to move towards free market. Ну и как вы знаете, совсем недавно, в начале марта, была принята декларация и восстановлена независимая Литва. And so on 11th of March, the declaration was adopted about a full independent Lithuania. Кроме экономических причин, одной из тоже очень важных самостоятельных причин это то, что в Литве очень живые, очень старые традиции государственности, как в народе, так и в реальности, в истории посмотреть, литовское государство было очень давно, с 13 века, и государственность все-таки в крови у народа. In Lithuania, the feeling for independence are rooted up to the 13th century when the first Lithuanian state was created, and before the war, between the wars, also Lithuania was independent. Акт о независимости, о восстановлении независимости был принят у нас в парламенте 143 человека, был принят единогласно, кроме воздержались 5, по-моему, людей. В принципе, подавляющее большинство. And out of 143 deputies to our parliament, there have been no, only five abstentions out of 143. Everybody else for the independence. Когда происходили уже в республиканский парламент выборы, избиратели все давали напутствие, избирали тех депутатов, которые как раз стояли на позициях независимости. В этом смысле они выражали не свою субъективную волю, а волю народа. And during the local elections, practically all of the candidates been on the independence platform, and they reflected the will of the people. Социологические исследования, которые раз от раза проводятся в последнее время, показывают, что
основная подавляющая масса народа, скажем, два года назад 80% населения было за независимую Литву. Теперь, когда особенно происходят известные события, значит, и конфликт с Советским Союзом, рейтинг поднялся до 90%. Mm-hmm. Say 2 years ago, according to public opinion polls there, 80% were in favor of independence. The most recent rating was 90%, largely due to this conflict with the Soviet Union. А это значит, что идею независимости Литвы поддерживает не только литовское население, а и другие национальные меньшинства. В том числе и русская, конечно, которые давно живут у нас, считаются коренными, знают наш язык, традицию, культуру. Только с непониманием относятся люди, которые совсем недавно приехали, несколько лет назад тому. And that actually that 90% rating for independence, it shows that half of the minorities, I mean non-Lithuanians living in Lithuania, are also pro-independence. And most of Russians are, who came to Lithuania a long time ago, they speak Lithuanian language, they know our culture, and are also pro-independent. And anti-independent, it's only those Russians who came recently and who, well, don't know the language and culture of the people around. Наша независимость, нам очень приятно, что поддерживают без исключения наши соседи Латвия и Эстония, но что еще очень приятно, польский народ и польские парламентары. И вообще у нас была неоднозначная история с Польшей, и как раз вот такие выступления и поддержка нам очень дороги, и мы еще раз почувствовали, что мы старые, хорошие соседи. Well, our independence is supported by Latvians, by Estonians, by their governments. But what we appreciate today is the support on behalf of the Polish Sejm, on behalf of the Polish people. We had some rather difficult times in our history between our two nations, been some kind of conflicts. But right now, we just so much appreciate the support of our close neighbors. Без никаких, ну, во всем мире очень большая поддержка и понимание, видимо так, я субъективно рассуждаю, мы субъективно рассуждаем, но нам очень дорога как раз вот поддержка, вот о чем я говорил, и мы очень рады, что мы услышали, вот уже будучи здесь, вчера нам рассказывали, что новые парламентары Москвы и Ленинграда тоже абсолютную поддержку нам выразили, официально, и обещали поддерживать с нами конкретные, в том числе найти способы конкретных экономических связей. And yesterday we were told here already in the United States that the interregional group of people's deputies to the USSR Supreme Soviet, that's the liberal group there, they've adopted a resolution, most of them are deputies from Moscow and Leningrad areas, supporting the Lithuanian independence, and moreover, they've in this resolution they put forward the proposal to introduce some kind of direct contacts between Moscow, Leningrad and Lithuania, and if the Soviet government in general will try to block these republics, they would provide supplies on the so-called municipal level. Ну, теперь я еще хочу несколько слов сказать все-таки о наших делах экономических. В настоящее время принят закон о правительстве республики, и согласно этому новому закону, в новом парламенте сформировано новое правительство, которое начало свою работу. У нас количество министерств и ведомств снижено с 40 с лишним до 18. И они приступают к работе, выполняют свои функции. The parliament already formed a new government, and the new government, the first signs of the government's activity have been very nice. At least they reduced the number of ministries from 40 to 18 as the first step. Очень активно и раньше готовились пакеты законов в сфере экономики, новых законов, которые бы толкали нашу экономику как раз рыночные отношения. Как пример такого закона, один из первых законов был принят закон о собственности, где признана частная собственность.
And one of the first laws which was adopted by our parliament is the law on private property. And that's a good sign as well. Принят новый закон о муниципальном управлении, как я не знаю, да? Another law is on municipal and local government. Идея, я не хочу много внимания задерживать, но идея, скажем, в котором заложена такова, что основные полномочия переходят на как раз на уровень муниципальный, включая как раз и бюджетное формирование. Если у нас раньше бюджет, как и в Союзе, формировался принципом таким, что все наверх, значит, и только потом назад, так теперь наоборот. Основная часть средств должна оставаться, чтобы заинтересовать местные власти в развитии экономики, и рыночной в том числе экономики. Ну и вверх, тем меньше. Только для функции государственного управления. Also there is a program of decentralization of government there through development of these municipal councils of local government, and we've changed our approach to the formation of the state budget. Before that, everything was collected centrally and then would be redistributed from the top to the down. But right now, the local budgets, they are providing the resources for the republican budget. Готовы очень целый ряд свыше 20 проектов новых законов, которые как раз и должны задействовать рынок, экономические интересы. К примеру, хотел бы прокомментировать хотя бы в нескольких словах проект закона о государственном, о заграничном капитале. Now the parliament is considering about 20 bills, which are the steps to the free market. And, for example, one of the bills is on foreign investment. Мы, конечно, на сегодняшний день ставим себе такие задачи, чтобы реприватизировать, да, нашу экономику, распродать. Приватизировать. Да. Но мы этого не сможем, видимо, сделать без привлечения капитала извне. Well, to privatize, we think we must attract the foreign capital. И в этом смысле в проекте закона как раз о заграничном капитале нету никаких абсолютно ограничений. Будет возможность заграничному капиталу покупать предприятия, участвовать в joint venture или покупать акции местных предприятий без любых ограничений. And in this act there are absolutely no limitations on the ability of foreign investor to purchase property in Lithuania, to organize joint ventures, or to buy 100% of the stock, or to do anything. К примеру, наоборот, даже будет поощряться. Законом предусмотрены льготные условия, скажем, таксирования, что если капитал будет вложаться в наукоемкие производства или те производства, которые будут поощрять экспорт, значит, таким предприятиям на 5 лет на 20% будет ниже. And also in this law there are a lot of provisions for tax holidays, especially if the investments are made into the high-tech industries, for example, for 5 years. Или, скажем, на 3 года вообще заграничному капиталу не будет, таксироваться не будет. While everywhere else is for 3 years tax holiday. А вообще в политике таксирования мы хотим сделать таким образом, поставить это дело, чтобы уровень таксов, я все забываю, как это по-русски, что уровень налога не был выше ни в коем случае, скажем, с такой цифры, как меньше половины, меньше 50%, значит, скажем, 40-30, это сейчас дискутируется. Сам налог. Но чтобы это не было больше половины, не было половины, чтобы не заглушить экономический интерес, а наоборот его возродить. And we would like to fix the scale of taxes on the lowest possible level. Right now they discuss between 30 and 40%. Это, к примеру, еще дискуссия идет. Yeah, discussion is going on.
Я не хочу долго здесь рассказывать о наших делах и задерживать вашего времени. Просто хочу поблагодарить, в частности, и здесь сидящим людям за то, что мы как раз сейчас готовим проекты в республике и проекты законов, и проекты разных программ, скажем, программа реприватизации, и разные уточнения идут по государственным разным программам. Мы здесь имеем возможность, очень хорошую возможность проверить свои идеи, и мы уже находим здесь очень хороших, советов. В смысле, вот такие поездки для нас очень нужны. Не мы одни здесь, конечно, ездят и смотрят, и приглашаем своих к нам экспертов, получаем очень хорошие советы, но как раз вот такая поездка, такие встречи на таких конференциях еще раз проверяет наши идеи и дает возможность их коррегировать. And I would like to thank you so much for your kind attention, and I would also would like to thank all of you and the people, all of the people we met here in the United States for their kind advice, and that's what we need right now. And also we are trying to test our own ideas on this kind of conferences and meeting a lot of specialists here in the United States. Как один... Тогда просто я благодарю за внимание всех. И еще раз спасибо за возможность здесь побывать и выступить. So, and he considers it an honor and a privilege to be here with you today, and he would like to wish you all the best. Maybe some questions? Oh, yes, please. Если Соединенные Штаты начнут помогать Литве, скажем, энергоносителями или тем, чего советские прекратят, то, как вы думаете, СССР прекратит эту помощь? То есть вы блокируете военным образом или нет? Сейчас одна очень большая проблема, скажем. Сейчас наши границы, границы республики, охраняются вооруженными силами СССР. И вот, а финансовая сторона вся она контролируется через Москву, ну, скажем, в частности, через банки, да? И вот такая помощь, она вообще тут трудно реализуемая, скажем. Но здесь возможны пути, возможность. Нужно конкретно посмотреть, как, что и сделать. Well, it's certainly we're rather in a difficult position because our borders are actually guarded by the Soviet armed forces, and also all economy is actually still run through Moscow Central Bank, State Bank of the USSR. And how to get this kind of assistance? It's very difficult, but certainly I think that those people who would like to do it, they can find ways. Пример. Мы здесь узнали один пример просто, когда два дня тому назад шел корабль с фуд пищей, и которого как раз он в Клайпеде, в нашем порту, был задержан пограничными войсками. Already here we came to know, we found out that there was a very nasty accident. Then откуда отсюда корабль? Yeah? Нет, не с Америки, он с Западной Европы, я точно не знаю. С Дании, по-моему. That there was a Danish ship going to Klaipeda, that's Lithuanian port on the Baltic Sea, and it was stopped and blocked by the Soviet Navy and actually reversed back. I'm very worried, I have to say, about the situation in Lithuania, and I'm maybe even frightened because it seems to me that the government that is hesitant the way Gorbachev has been hesitant to use force, but at the same time committed to using force, ends up using it in a chaotic way, the way Chinese did in Beijing or Gorbachev did in Azerbaijan. And his actions seem to have no general plan, no clear-cut purpose with Lithuania. So, on the other hand, Lithuanians are quite committed and unbalanced, but I just would like to hear a comment. It seems to me that well, for example, in Poland in 81, force was used, but in a quick, organized way, and so there were casualties, but there weren't as much as you would expect from a military action of this scale because it was organized. Well, what Gorbachev is doing doesn't seem to have a purpose. Some soldiers marching around, running around, the tanks riding here and there. It reminds me so much of what
couple of them in Beijing when they were marching, and then they started blindly shooting all over because they didn't really know how to organize. What is your perspective on that? Похоже, что у Горбачева нет никакого плана, как ему сейчас относиться к Литве. И поэтому вот те события вокруг Литвы, которые разворачиваются, они не имеют большого смысла, по его мнению. И в том плане, что солдаты маршируют, танки ездят туда-сюда. Но видно, что у него никакого плана такого реального нету. Что он просто так вот каждодневные у него такие идеи. В 1981 году в Польше применялись войска, но организованном виде, и было известно, что они хотят. А вот такое неорганизованное столпотворение, оно, скажем, в Пекине 6 июня прошлого года вызвало вот эти расстрелы на Тяньаньминском площади. И вот, как вы думаете, не повторится ли что-нибудь такое ужасное внутри? Ну, я думаю, все-таки что нет. Я вообще-то не политик, конечно, но я свое субъективное, конечно, здесь представление могу выразить. Uh-huh. Возможно, да, я согласен, что как раз неорганизованы все эти дела, так, в общем, выглядят самодеятельностью. Uh-huh. Если в этой самодеятельности есть смысл специальный, тогда это прекрасно, тогда это хорошо, и тогда не будет так, как было uh-huh. в Баку. Uh-huh. А те продвижения, как раз демократические мысли, продвижения, скажем, вот как пример, Ленинград или, uh-huh. или Москва, дает все больше надежды, что все-таки все пойдет в позитивном русле. Uh-huh. Well, I'm not a politician, and that's why I'm just can speak as a private person. And I think that it will not be as bad as in Beijing, because also it certainly doesn't make sense all of these maneuvers which are now going on around Lithuania. It looks like it's not, they're not doing it according to some plan they have, but just improvising, and it's in a amateurish way. But these events in Moscow and Leningrad, the people are supporting us there. We feel that it's it will be some kind of reason why the Soviets would not behave like Chinese did. Тем более, что демократические силы, скажем, и сколько поступает информации, скажем, в Россию, они прекрасно понимают, что никаких у нас антирусских, антинародных mm-hmm. настроений ни в коем случае. Мы всегда хотели, хотим и будем хотеть иметь хорошие отношения, в первую очередь экономические отношения, даже развивать их, более, только mm-hmm. более рационализировать. Mm-hmm. Вот. Так что в этом плане, значит, у нас никаких тут нету. Mm-hmm. Mm-hmm. And we're happy that a lot of Russians now do realize that our move towards independence, it's not against Russians. We would like to continue very good relations with Soviet Union, and especially in economic, in the field of economy. And that's why it would be something very unjustified if some harsh measures will be undertaken towards the Republic. Which industries would you like to Какие отрасли промышленности вы думаете можно приватизировать, а какие думаете оставить государству, или вы хотите все приватизировать? Нет, я думаю, что как раз мы не делаем такого выбора, мы просто думаем так сегодня, что по нашим проектам так, что в первую очередь мы очень быстро, просто вот сейчас ситуация такая, она не позволяет заниматься этими делами. Как раз распродать мелкие предприятия без никаких отраслевых признаков, мелкие mm-hmm. рестораны, дома. Mm-hmm. В общем, мелкий бизнес продать сразу. Это mm-hmm. очень быстро, в течение даже полугода-года, скажем. А потом mm-hmm. продвигать этот процесс без никаких исключений. Возможно, конечно, здесь исключения, скажем, сфера связи, возможно, электроэнергетика в какой-то мере. Mm-hmm. Возможно, здесь будет крепкую какую-то определенную политику государства, правительства проявлять. Mm-hmm. Но по отношению к другой промышленности тут не будет каких-то, видимо. Well, what we're trying to do right now, we're trying to do to sell away or to give away all small businesses. That's the first step, without any industrial distinction to which branch of industry they belong. And then we would go on further on with privatization of everything. But now the debate is going on whether to privatize communications and energy.
Почему я это говорю, что в первую очередь, там, вторую очередь, это не потому, что да, кому-то нравится или не нравится. Просто, скажем, продать сегодня крупное предприятие более сложно, несмотря на более высокий уровень и более высокий уровень накопления у людей. Все-таки мы сегодня не имеем столько много людей, у которых были большие деньги, чтобы выкупить, конечно же, через акции тоже, но многомиллионные основные фонды предприятий. Если будет задействован очень быстро и будет привлекателен как раз наш рынок с помощью вот закон, о котором я говорил, о капитале заграничном, будет возможны коррективы в этом процессе. Мы не хотим все зажать в какие-то рамки. Экономика, она органична, она сам организм по себе. И мы хотим меньше в этот организм влезать. Because we would like not to give away these enterprises, but we would like to sell them. And that's why we think that there will be some basis for capital formation from the small business, which would be privatized right now. That's one thing. Another thing is that we're trying not to formalize the privatization process. It will be some, for example, some prospective investment on behalf of foreign companies and foreign individuals. Then we would be happy to privatize even the big enterprises right now. Тем более, что мы видим свое положение очень удачным, наше геополитическое положение вообще прибалтийских республик, как бы мост между Западом и Востоком. И на наш субъективный взгляд, наше положение в этом будущем рыночном механизме, значит, очень удачным, скажем, видится. Так что никаких ограничений, наоборот, с целью поднять наш уровень экономики, ну, если не в ближайшем будущем до уровня западных стран, то, по крайней мере, для такого достаточного уровня, которого бы хватило, чтобы с нами сотрудничали и нас принимали как партнера, хотя и небольшого, с выходом на рынок на Восток. Our geopolitical location is, we think it's very good for to be something in between the East and West, and to serve as some kind of, well, intermediary in the world market between the Western Europe, international market in general, and the Soviet Union. And that's why we think that we must develop all the market mechanisms as soon as possible and as deep as possible to provide this opportunity both for the East and for the West. How would you introduce a new currency? Would it be backed by interest? А как новая валюта вы ее будете вводить? Что будет под ней? То есть мы как раз здесь основном имели очень плодотворные дискуссии как раз вот на эту тему в ряде институтов. И, кстати, очень-очень нам хорошие идеи мы здесь услышали, о которых мы раньше меньше знали. Но мы не являемся здесь те люди, которые как раз работают над этой темой специальной. У нас есть специальные люди. Но как раз вот те идеи, которые мы услышали, скажем, как раз вариант гонконговского доллара. Здесь, да, да, да. Как раз мы думаем, что эту мы идею сможем привести, покуда она нам более привлекательна, чем та идея, которая на сегодня у нас заложена в проектах. Well, that our visit to this country was so fruitful in a sense that we've discussed a lot of different alternatives, and right now we have the draft on new currency there, and now we'll scrap it away because during the discussions, especially in Ludwig von Mises Institute, on the Hong Kong alternative, how to create your own currency, just this, the way the Hong Kong government is doing. And we think that it's much more acceptable and makes much more logic than what we've been thinking before. Тем более, что мы уже совершили несколько ошибок, скажем уже теперь. Мы приняли закон о государственном банке Литвы, и в этом законе записано, что только этот банк имеет право на эмиссию денег, на выпуск денег, как монополист, скажем. И вот здесь мы поняли, не будучи специалистами специальным этой узкой отрасли, но поняли, что, видимо, то, что у нас записано в этом законе, не есть самый лучший вариант, не есть самый рациональный вариант. And here we, for example, realize that we've already made some mistakes. We've adopted the law on the state bank, and according to this law, the state bank can be the only emissionary bank in the country. And right now we realize that we must change this law, and because it doesn't make sense.
Еще немножко раньше мы получили такие тоже, как консультации и опинию, кстати, тоже американских ученых. Вот что, они тоже посмотрели, мы их попросили проэкспертировать этот закон. Но там они заметили то, что, скажем, по их мнению, очень плохо, и было согласие у нас тоже, видимо, это тоже мы поменяем, что, скажем, там заложена в этом законе возможность парламенту устанавливать минимальные и максимальные ставки. Это, конечно же, не дает возможность парламентам, политикам вмешиваться в рыночную экономику. Это плохо. Это, видимо, тоже нужно менять. Это тоже вот результат как раз консультаций и как раз эффективной помощи рыночной экономики. Но они про эмиссию вам ничего не сказали тогда? Тогда нет, нет. Это был Саммерс. Кто был? Саммерс. Саммерс? Саммерс. Саммерс. Брайан Саммерс, нет? Ну, это Саммерс из Гарварда. Ага, well, actually, there have been some expertise, American advice also on this previous law, which we think now is not good. I think that it's just the wrong people been asked. That was Professor Summers from Harvard, and who said that it's okay that this. The only thing Mr. Summers advised us, and we eliminated this provision, that the parliament can set the exchange rates. And that's not, and even Professor Summers realized that's not good. But still we're so happy to see and to see different people and to find out different advices for us. И, конечно же, мы не знаем, до недавнего времени мы рыночной экономики много не могли возможности изучать, да? И просто мы как раз из школы очень плохо знаем экономику саму, западную. Вот последнее время у нас как раз идет продвижение в этом направлении. И законы мы делаем не просто из своего уровня сознания, но мы смотрим законы западные, смотрим то, что мы можем, то мы переносим у свои. Было бы очень просто переписать из Федеративной Республики Германии законы, но от этого, видимо, у нас чудо бы завтра не было западногерманского. Но вот по нашему понятию, что мы можем использовать для своих, скажем, законов, для своих программ, и что мы используем, по нашему мнению, это как раз и должно толкать нашу экономику как раз в нормальные рыночные отношения. И здесь вот как раз то, что мы не можем увидеть, как раз и помощь-то нужна. Был пример с деньгами. So this example with money, it shows how significant, how important for us is your advice, because it's very difficult just to take, say, for example, the laws of one country and to transfer it to another. And we're studying now, desperately studying the foreign experience in the field of economy. And that's why we're so helpful that we are given the advice we're looking for. Можно ли выполнить вот вашу экономическую программу, не разрывая отношений с Советским Союзом? Я думаю, что нет. Отношения с Советским Союзом должны быть построены на внежгосударственных отношениях, на уровень междугосударственных отношений, да? I think not. It cannot be, this economic program cannot be implemented within the Soviet Union, and we now looking forward to establishment of interstate relations with this country. Не потому, что нам нравится или не нравится, а потому, что, как я рассказывал с этой концепцией, просто шаги в сторону рынка в Союзе настолько медленны, что вряд ли это можно с какой-то позицией считать позитивной. И просто здесь мы... The Soviets, their attempts to go towards free market are so inconsistent and so slow, and they will block any kind of real transition to the free market economy. Я просто не могу больше злоупотреблять столь дорогим временем. Просто еще раз благодарю. Ты можешь злоупотреблять, если не хочешь. Да, у них есть дела. Окей, those laws already passed, that they're already on the hook. Do you still change those? Is it possible?
Можно ли изменить эти законы, которые приняты, вот уже неправильные законы? Конечно, да. Sure, it's possible to rewrite these books. Нет ничего постоянного, в том смысле, что... What? Yeah, well, but actually they have not yet started to print their money, so it's... Это не потому, что мы хотим сделать непостоянные... Uh-huh. Непостоянную величину закона просто, uh-huh, да? Uh-huh. Чтобы не было веры это. Uh-huh. Но просто первые шаги просто показывают, что возможны ошибки. They realize also that there must be some consistency in irreversibility of the rules of the game, and they think that in future all of the laws adopted by the country should be observed. Do you have an estimate or even a guess as to what extent hard currencies are presently being used in Lithuania, whether gold or coins or Swedish kroner or others? Употребляются ли, скажем, на черном рынке в Литве золото или западные валюты, шведские кроны? Сегодня, да? Западная валюта, да, но золота нет, насколько я знаю. Но это запрещено или нет? Нет, так это черный рынок, конечно, это по теперешним законам это нехорошо. Нехорошо, ага. Но в перспективе, я сразу забегу, что перспектива, как раз решая немножко иначе проблему ввода собственных денег, да-да, возможно, я, по крайней мере, вижу циркуляцию разных валют, пока останется. Да и потом. Right now there is practically no gold is in circulation on the black market, but some Western currencies are. But right now it's not yet the law of the country which would permit it. So, but in future we think that there will be some parallel circulation of currencies. May I mention that the poll shows that Ukraine is very... mentioned that the poll shows Lithuanian people are very pro-independent. How about their views about the free market? Do you understand the principles and what are you doing Понимают ли в Литве принципы свободного рынка и много ли людей за свободный рынок там? Или... Нет, ну вы понимаете, конечно же, что все мои продукты в какой-то мере своей системы. Мы там жили, скажем, я там родился и вырос. Так что я не могу быть совершенно свободным. Мы просто надеемся, что мы быстро усвоим эти идеи. Вот, и переймем то, что нужно перенять для этого. А я бы так абсолютно не хотел говорить, что тут очень все просто. Мы раз, завтра все сделаем. That's a very sophisticated problem because he, as well as all people of his generation, been raised, as he put it, in ideological bedclothes that are very much anti-free market. And that's why to say that 100% of people are free marketeers there, it will be exaggeration. But I think that right now public mentality is developing in the direction of free market in a very, very fast way. Это очень сложно, конечно. That's very difficult. Difficult problem. I'm wondering what you feel about the Rob Cook approach to President Bush and all the Western leaders. Как вы относитесь к предложению Роберта Коха по отношению к президенту Бушу по поводу Литвы? Я не знаю. Я что-то не знаю. Ага. Okay, they've been here for a week and he doesn't know about it. Могут ли западные страны сделать больше для Литвы? Я думаю, что да, конечно. Сейчас, сейчас думается, что нужно делать все, чтобы Москва села за стол переговоров и решить все проблемы, которые у нас есть, в том числе и военные проблемы, проблемы экономики, совместных предприятий, скажем. У нас есть и предложения, и готовность, и разработки, и проекты соглашений. И мы любые аргументы согласны, и любые темы, нет закрытых тем обсуждать. Скажем, только один пример, скажем. Последнее время поставлено у нас это выгнание атомной станции. И мы понимаем, что мы сегодня, даже если, скажем, ее отдадут, мы не сможем ее эксплуатировать, мы специалистов не имеем. Мы можем и... Ну, я только один маленький пример говорю, что мы хотим
им предложить сделать это joint venture. Mm-hmm. И так по всем основным пунктам, mm-hmm. по всем, которым надо. We are very open to compromise with Moscow, and what we think the Western nations can do, they can more actively persuade Moscow to be at one table of negotiations with us. And we are, for example, we are very eager to compromise even on some on the most of issues, like in Ignalina, they have the nuclear power station, which is run by the Moscow Ministry, and they're suggesting right now that it would be Soviet, or it'll be some kind of joint venture between two nations. So thank you. Thank you. Thank you very much. Take a 15-minute break and then back for Murray.